Матильда сила. Ставьте лайки. Ля-ля-ля-ля-ля. Суровый снова в деле. Ехали за дозой дофамина. Будем ломать сейчас лед. Сегодня юбилейное, кстати, купание. 60 и 26 подряд. Так что все, смотрите. Мы будем ломать лед. И потом в пруд нырять. Нырнай, полный нырнай. Вот так мы добываем дозу. Кокаином-то все проще. Барыге позвонил, барыга приехал, бабки привез. Бабки заплатили, нюхнули и все. А тут надо сначала спортом позаниматься, разогреться, потом нырнуть. Ух, это кайф, чистый кайф. Водой по глазам опять. Водой пиздец. Так мы не ленимся, приезжаем и долбим. Давай я кувалдой. Водомерку. Я ее казнил. Я казнил водомерку. Может просто с разбегу туда? А что там на геле черное? Это майский жук. Он-то откуда? Майский жук, бля. А он откуда вылез? А тут все походу плавают. Купаются, зимним купанием занимаются. На улице, кстати, минус 21. Работа вслепую. Обаньки. Заводим колымагу. Оба! Такие, пошли! Хоп! А теперь просто ломаем лед! Ломаем! Вот так! Ура! Я уже весь мокрый! Что такое? Да что с этим льдом, блядь? Лед жесткий. Вообще просто Матильда жесткий лед любит. Ветер адский. Нет. Просто адско. Это шутка? На плоту плавать. Да, лед сантиметров 6-7. Чуть топочка. Я, короче, полез. Матильда сила. Ставьте лайки. Ля-ля-ля-ля-ля. Пошли в лед. Вон лед. Вот такой вот жесткий лед. Там жук, короче. Знаете? Жуки. Лапы. Да. Вот, посмотри, как он плывет. Вот. Вообще вон. Давай, залетай. Откуда вас столько? Вон. Вон, смотри. Да. Все, нырнай. Опа! О! О, Чувствую, как дофамин пошел. о, Вот, чувствую. да. Вот чувствую, как пошел дофамин. Чувствую. Как это хорошо. Лед.
снег, лед, мороз. Вот, кстати, тоже что ли есть? Да? Устрица. Да, устриц жарить давай. Устрицу он жарит. Ловите устриц, ребята. Кайфуем. Каждый день кайфуем. Подписывайтесь. 1 миллион подписчиков, хотим в Антарктиду лететь. Плыть тебя своим ходом. Опа, опа, опа. Чувствую, что не хватает этого. Лед. Хочется просто во льду полежать. Вот так. Полежать во льду. Получаю свою дозу ежедневно. Ах, хорошо такая. Ох, лёдик. Не кусается? Думаю, ничего, снежок Вот. я. Снежок. Снег! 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 Ага! О, снежок. Помокались минутку в снегу. В снегу и обратно. Сейчас будет фокус. Не грызть. Хотите фокус? Нет, грызть. Грызть нет. Ох.